старик со старухой. Старик попросил старуху спечь ему колобок. Старуха замесила тесто, испекла чудесный румяный колобок, положила его на окошко студить. Колобок полежал немного, потом вдруг ожил, соскочил с окна, выкатился из избы и покатился за ворота. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, косой заяц, я тебе песенку спою!» Спел колобок песенку и покатился себе дальше. Только заяц его и видел. Катится колобок, а навстречу ему волк. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою!» Спел колобок песенку и покатился себе дальше. Только волк его и видел. Катится колобок, а навстречу ему медведь. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, косолап, я тебе песенку спою!» Спел колобок песенку и опять укатился. Только медведь его и видел. Катится, катится колобок, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты хорошенький! Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, лиса, я тебе песенку спою!» Спел колобок песенку, а лиса ему. «Какая славная песенка, но ведь я, колобок, старая стала. Плохо слышу. Сядь-ка на мою мордочку, да пропой еще разок, да погромче!» Колобок вскочил лисе на мордочку и запел ту же песню. А лиса, а? И съела колобка.